Низко-низко хочу поклониться ветеранам минувшей войны. Не однажды рискуя собою, сколько мужества, сил было в вас. Два словечка простых я прикрою, вы в бою повторяли не раз. Сколько павших в боях за отчизну не обняли своих матерей. Сколько тысяч загубленных жизней не вернулось из концлагерей. От войны проплывет пред очами, и слезой затуманится взгляд. До сих пор ноет сердце ночами, или старые раны болят. Тихо вышел во двор на минутку и, страдая от ноющих ран, закурил, как в войну, самокрутку. На крылечке седой ветеран, над землей полоска тумана. Расцветает салют вдалеке, а у старенького ветерана покатилась слеза по щеке. Сколько павших в боях за отчизну не обняли своих матерей. Сколько тысяч загубленных жизней не вернулось из концлагерей. От войны проплывет пред очами, и слезой затуманится взгляд. До сих пор ноет сердце ночами, или старые раны болят. Сколько павших в боях за отчизну не обняли своих матерей. Сколько тысяч загубленных жизней не вернулось из концлагерей. От войны проплывет пред очами, и слезой затуманится взгляд. До сих пор ноет сердце ночами, или старые раны болят. До сих пор ноет сердце ночами, или старые раны. Май, весна и счастливые лица, День Победы, и нет ей цены. Низко-низко хочу поклониться ветеранам минувшей войны. Здравствуйте, дорогие наши телезрители. Мы начали очередную программу по письмам. Активистка нашего областного клуба «Гармонь» Татьяна Пермякова спела песню ветеранам. Только что прошла передача с ее участием. Уже несколько человек мне позвонили, написали в письмах, одобрили ее творчество. Я думаю, что Татьяна Пермякова приживется надолго в нашей программе «Искры камина» и в нашем клубе «Гармонь». Писем, как всегда, много, и все они овеяны так или иначе приближающимся 70-летием Великой Победы. В общем, вы об этом все время пишете. Большинство писем просто без слез читать невозможно. Удивительно совершенно. Беру подряд письма, которые вы прислали. Первое. Макарова Екатерина Владимировна из Верхнеуральска. Большое письмо о своем отце, об отце мужа, который погиб на фронте. Вот она поздравляет и мужа с Днем Победы, Валерия Ивановича. Стихи удивительно подобрала к Дню Победы. В общем, очень трогательно и интересно все. Вот тоже необычное письмо прислала Сиротина Людмила Петровна из Телюка Катав-Ивановского района. Она поздравляет своего земляка Сырцева Николая Дмитриевича, орденоносца, ветерана войны, с 90-летием, а юбилей у него 9 мая. Представляете? Ну, потрясающе. И попутно еще свою свекровь с 85-летием поздравляет. Вот интересное письмо от Шерстобитовой Розы Владимировны из Троицка. Она
прислала слова песни «Катюша», только не те известные слова, которые все знают, а другие. И это, кстати, не единственный пример. Вот частушки военные прислала Разенкова Людмила Сабирьяновна из Уйского района, из Вишневки. А вот еще два текста, нет, даже не два, три текста Катюши. Емельянова Валентина Владимировна из Катав-Ивановска прислала вот песни «Катюша». Вообще фольклористы насобирали их более 100 разных вариантов. Ну вот, Харинский Василий Кузьмич тут из Челябинска баян продает, пишет нас, но мы, собственно, этим не занимаемся. Вот письмо. «Здравствуй, моя любимая передача. Молчать не могу. Спасибо тому, кто ввел тематику фронтовых песен в каждую передачу. Это так дорого и фронтовикам, и тем, кто пережил эту войну, и тому далекому послевоенному поколению, кто родился уже после войны. Сама я с 48-го года. Имя мое Ольга, фамилия Бондаренко». И очень интересное письмо и потрясающий рассказ о бабушке и дедушке, связанные вот с войной. Вот письмо из Красноярского края от Толстихиной Галины Васильевны. Она пишет: «У моего мужа отец на фронте не был, призван позже. А вот два его брата, Александр Дмитриевич и Иннокентий Дмитриевич, были на фронте. Они оба погибли, защищая страну от фашистской нечисти. И нам, их потомкам, тем, кто одержал великую победу, надо помнить об этом и беречь мир». И вот это очень верно, очень правильно. И ваши письма, и многие другие, они вот овеяны таким смыслом. Вот еще одно письмо написала Шабурова Валентина Григорьевна из Кослей. Она просит исполнить в нашей программе две песни военного времени. Одну-то я сразу понял: «Ты ждешь, Лизавета», это известная песня Богословского. А вторую так я и не понял, про Мамаев курган. Знаете, сколько песен про Мамаев курган написано? В общем, непонятно. Но про Лизавету у нас есть, и мы ее давали в нашей передаче в исполнении ансамбля «Ветка сирени». Но у нас еще есть запись с участием Вячеслава Усольцева, который великолепно поет эту песню, и мы ее сейчас с вами послушаем. Ты ждешь, Лизавета, от друга привета, ты не спишь до рассвета, все грустишь обо мне. Одержим победу, к тебе я приеду на своем, на боевом коне. Одержим победу, к тебе я приеду на своем, на боевом коне. Приеду весною, ворота открою, я с тобой, ты со мною, неразлучны навек. Не стой на пороге, в тоске и тревоге, я вернусь, когда растает снег. Не стой на пороге, в тоске и тревоге, я вернусь, когда растает снег. Моя дорогая, я жду и мечтаю, улыбнись, повстречая, был я в жарком бою. Эх, как бы дожить бы до свадьбы, женитьбы и обнять любимую свою. Эх, как бы дожить бы до свадьбы, женитьбы и обнять любимую свою. Ты ждешь, Лизавета, от друга привета, ты не спишь до рассвета, все грустишь обо мне. Одержим победу, к тебе я приеду на своем, на боевом коне. Одержим победу, к тебе я приеду на своем, на боевом коне.
В каждой программе мы определяем лучшее письмо и награждаем каким-либо диском нашего клуба «Гармонь». В этот раз очень сложно было определить лучшее письмо, потому что таковых было просто много. Но вот решили мы выбрать письмо Макаровой Екатерины Владимировны из Верхнеуральска. И решили наградить вас, Екатерина Владимировна, вот этим нашим одним из последних дисков «Звездные песни» клуба «Гармонь-3». Вот я Антона Захаревича, нашего оператора, прошу его показать. Вы его получите, и я думаю, что он вам понравится, и вы будете очень довольны. Ну, а те, кто хочет получить эти диски, я как всегда приглашаю на концерты. Вот мы эти диски продолжаем выпускать. Вот я хочу повторить, в прошлый раз показывал, и хочу еще раз повторить. Вот мы за последние буквально дни выпустили сразу 4 новых диска. 2 диска Сергея Санайко, CD и DVD, и 2 диска Эдуарда Обухова, также CD и DVD. Так что полку наших дисков так серьезно прибыло. Сегодня первый выход передачи, 2 мая, а 3 мая, завтра, у нас праздничные концерты клуба «Гармонь» в конгресс-холле Гипромеза с участием наших любимых народных талантов, ансамбля «Ветка сирени», «Бедовые ребята», «Забава», ваши любимицы Наталья Ренева и других. Поэтому вы сейчас, прямо после этой передачи, быстро все в городские зрелищные кассы, запаситесь билетами, а уже завтра с этими билетами приходите к нам на праздничные концерты в конгресс-холл Гипромеза. Там вы все эти диски и увидите, как и многие другие. Их у нас порядка 40 штук выпущено. А повтор программы будет уже в победные дни 8-9 мая. И поэтому я вас с удовольствием приглашаю на музыкальный марафон «Играй гармонь Уральская» в парк культуры и отдыха имени Гагарина 10 мая, в воскресенье, в 12 часов дня. Там будут выступать любимые гармонисты ансамбля Южного Урала. Этот марафон будет идти 6 часов. Поэтому собирайте всех своих друзей, родственников, соседей. Всем сообщайте, приезжайте из области. Парк Гагарина большой, там места всем хватит. Те, кто живет за пределами Челябинска, Челябинской области, самый простой способ получить диски – это позвонить нам в клуб «Гармонь» по челябинскому телефону 278 95 15, и мы там быстро с вами решим, какие вам диски нужны, и мы их вам пришлем. Ну, а сейчас я предлагаю вашему вниманию послушать такую хорошую, веселую песню, позитивную, в исполнении ансамбля «Бедовые ребята», которые участник всех наших праздничных мероприятий. Смотрим. Хороши весной в саду цветочки, еще лучше девушки весной. Встретишь вечерочком, милую в садочке, сразу жизнь становится иной. Эй, встретишь вечерочком, милую в садочке, сразу жизнь становится иной. Мое счастье где-то недалечко, подойду да постучу в окно. Выйди на крылечко, ты мое сердечко, без тебя тоскую я давно. Эй, выйди на крылечко, ты мое сердечко, без тебя тоскую я давно. В нашей жизни всякое бывает, набегает тучами гроза, туча уплывает, ветер утихает, и опять синеют небеса. Эй, синеют небеса. Хороши весной в саду цветочки, еще лучше девушки весной. Встретишь вечерочком, милую в садочке, сразу жизнь становится иной. Эй, встретишь вечерочком, милую в садочке, сразу жизнь становится иной. Эй, встретишь вечерочком, милую в садочке, сразу жизнь становится иной.
И последняя традиционная страница нашей программы, поздравительная, внимательно смотрите, слушайте, кто кого с чем поздравляет. С прошедшими днями рождения поздравляет Клавдию, Василия и Полину Караваевых, Викторию Мальневых, Татьяну Щедрину, это город Коркино, Козляковых Елену и Николая из Октябрьского района с 20-летием совместной жизни, Марию Антоновну Степановну из Карталов с 75-летием, с днем рождения Чернову Александру Никифоровну, еще из Карталов, Галину Федоровну Афонькину с 80-летием и Раису Александровну Шерстобитову с 70-летием, Новикову Анну Тимофеевну из деревни Верхние Караси с 85-летием, Букасеву Марию Максимовну с 90-летием из Остроленки Нагайбакского района, Вараксина Николая Ивановича из Пласта с 87-летием, Трошина Михаила Никитовича из Койлги с 85-летием, Пичугина Владислава Александровича из Рощина с днем рождения, Голованова Николая Сергеевича из села Октябрьское с 60-летием. И перед песней вот хочу зачитать письмо, потому что автор этого письма Нестерова Марина Ивановна, она просто тут в письме написала: «Умоляю прочитать письмо». И песню умоляет, какую, значит, чтобы исполнили. Ну, все письмо читать не буду, но все же прочитаю. Очень необычное. Когда мне было 8 лет, у нас умерла мама. Сейчас мне 43. Нас у папы осталось 4 детей. Нужна была женщина, которая бы смогла заменить нам маму. Стала бы хозяйкой в доме. И она нашлась. Угрюмова Галина Федоровна. Она у нас героиня. Оставшись одна с 3 дочерьми, несмотря на трудности, вошла в дом к мужчине, где еще 4 ребятишек. Так нас стало 7 детей. 2 Любы, 2 Веры, Надя, Марина и Вова. Родители вместе уже 33 года. У них 14 внуков и 10 правнуков. Мы очень любим приезжать в дом наших родителей. Они живут в поселке Красногорском. И маме скоро исполняется 80 лет. И Марина Ивановна просто умоляет, чтобы мы включили в нашу программу песню «Милая мама» в исполнении Виктора и Светланы Холиных. Ну, вот просто после такого письма невозможно отказать. Смотрим. За рекой непогода, за рекою туманы, за холодным туманом тихо солнце встает. Только мама седая, моя милая мама, у крылечка родного свою доченьку ждет. Только мама седая, моя милая мама, у крылечка родного свою доченьку ждет. Я приеду к тебе, моя мама, поцелую морщинки твои. Пусть проносятся годы упрямо, только ты, моя мама, живи. Разлетаются дети, это часто бывает, то на юг, то на запад, много дел да забот. Только мама все помнит, мама не забывает, и на твой день рождения телеграмму пришлет. Только мама все помнит, мама не забывает, и на твой день рождения телеграмму пришлет. Я приеду к тебе, моя мама, поцелую морщинки твои. Пусть проносятся годы упрямо, только ты, моя мама, живи. Будет вечно работа, будут вечно проблемы и дежурные фразы, и
добрые слова. Только мама не вечна, ты пойми это сразу, ты пойми это раньше, пока мама жива. Только мама не вечна, ты пойми это сразу, ты пойми это раньше, пока мама жива. Продолжаем поздравлять. Борщеву Клавдию Петровну из Челябинска с 76-летием поздравляет. Минасуеву Марину Васильевну из поселка Сары Еткульского района с 75-летием. Соседку тетю Машу Окину из поселка Новогорный поздравляет с 90-летием. Бахареву Ольгу Николаевну из Новосибирской области с днем рождения. Тихонову Елену Викторовну из Челябинска с 55-летием. Неволину Александру Степановну из Златоуста с 89-летием. И последнее поздравление. Воронину Нину Силантьевну из села Степное Пластовского района поздравляет с Днем Победы. И мы всех поздравляем с Днем Победы. Желаем вам всего самого доброго, удачи, успехов. Пишите нам. Мы ждем всегда ваших писем. Мы рады общению с вами. Адрес у нас простой. Челябинск, площадь Революции 4, ОТВ, программа «Искры камина». Если вы не посмотрели по какой-либо причине передачу в эфире, заходите на сайт телеканала OTV1obl.ru и смотрите там «Искры камина» хоть с утра до вечера. И будет вам тогда песенное счастье. И до новых встреч! Много песен мы в сердце сложили, воспевая родные края. Беззаветно тебя мы любили, свята русская наша земля. Ждут победы России святые, отзовись, православная рать, где Илья твоих дед мой Гавриля, сыновей кличет Родина мать. И снова в поход труба нас зовет, мы вновь станем в строй, и все пойдет священный бой. Встань за веру, русская земля, Все мы дети великой державы, все мы помним заветы отцов. Ради Родины, чести и славы не жалей ни себя, ни врагов. и снова в поход труба нас зовет, мы вновь станем в строй, и все пойдет священный бой. Летят, летят года, шагает отчизна моя к высотам счастья, спасения Настя, дорогой мира и труда. К высотам счастья, спасения Настя, дорогой мира и труда. Стань за веру, русская земля, Стань, Россия, из рабского плена, дух победы зовет.